Не пойдем? А сегодня мы сделаем маленькую экскурсию по осенней природе. Посмотрим, где какие цветы, где какие деревья. И, возможно, что-нибудь потом нарисуем или сделаем. Это будет моя первая осень. Ага, это будет твоя первая осень, это точно. Такие красивые цветочки. А это наши местные такие осенние цветы, называются чернобривцы. Они очень красивые и очень даже лечебные, я знаю. Они бывают разные, желтые, большие, маленькие. С коричневатым, с оранжевым окрасом. А вот это вот что за дерево? Будто в золотых копеечках. А это дерево называется осина. Оно еще недавно. Послушай, как оно шумит. Как будто стукается, бьются, или я не знаю. Как трусится. Да, как будто боится. Слышишь? Какой звук интересный. Ага. Оно еще недавно было зеленое, осень в этом году теплая, а уже сейчас пожелтела. Как тут здорово на этих желтых шариках. Я тут буду жить, наверное. Не, Кошелешечка, тут надо не жить, а надо посмотреть, понюхать и идти дальше. Мы же собрались прогуляться. Это хризантемки, они бывают много-много видов. Их есть. Они розовые, белые, желтые, маленькие, большие, какие хочешь. Это осенние цветы, они очень приятно пахнут. Красивые. Идем давай. А вот это вот эти вот. Это тоже хризантемки? Да, это тоже хризантемки. Я думаю, может, мы еще сейчас какие-то другие найдем. Другого цвета или по размеру. И тогда посмотришь еще. Угу. Давай идем. Это вот все тоже хризантемки? Да, они, видишь, некоторые похожи на ромашки, некоторые оранжевые, некоторые розовые, некоторые белые с розовым. Их очень много видов. Вот это вот. Вот что это оно такое вот это? Ну, это пастушья сумка, лекарственное растение, но оно уже немножко как отцветает, наверное, будем так говорить. А вот там дальше еще есть тысячелистник. Тоже уже он перецветает, его уже скоро не будет. Вот это вот тысячелистник. Да, тысячелистник. Видишь, у него какие листочки мелкие, туда можно рассмотреть. Вот эти? Да, вот это листочки у него такие, а это цветочки. Собираются и принимаются как радиоостанавливающие средства. Ну, у него еще много всяких разных предназначений. А вот последний клевер. Это вот этот вот что ли? Да, вот этот розовый, это последний осенний клевер. Видишь, цветов уже таких мало. Да. Что, идем дальше? Я не знаю, какие это цветы, как они называются, но очень красивые. Простые и очень красивые. Это вот это, что это за дерево? А, вот так сейчас выглядит липа. Она, когда цветет, пчелы собирают мед, и люди собирают цветочки. А сейчас цветочков нет, сейчас только листочки. Потому что осень. А посмотри, сколько листочков уже под липой. Вон, все желтое, и оно шуршит. Действительно, шуршит. А ты хочешь Такое шур-шур-шур-шур-шур. А ты хочешь посидеть в листьях, посмотреть? Ну да. А вот эти вот что это такое за листочки такие? Чьи они? Это кленовые листья, они бывают красные, оранжевые, бордовые, какие хочешь, очень много всяких. Но эти желтые, они похожи немножко на какие-то как звездочки, правда? Да. Желтый и зеленый. Да, точно ты говоришь. Это вот что? А вот это дерево называется ива. Оно еще не полностью желтое, но все равно очень красивое.
как водопад. Называется ива плакучая. Это вот оно, что это такое? Ну, это разновидность клена. Клены тоже бывают разные, точно так, как и дубы, у них разные листья. Видишь, они совсем другой формы. Классно. Идем? Немножко похоже на лапки, правда? Да. Посмотри, вон они снизу лежат, такие листочки, что упали. Кустик интересненький такой вот. Смотри, какой листок красный. Красные. Ты посмотри, как они красиво, как звездочки опускаются вниз. Это дикий виноград. Как интересно. А посмотри, какие разнообразные листья внизу. И красные, и зеленые, и желтые. Вот какая осень красивая. И вот такая вот красивая. Вот такая вот. Да. Сказочная дорожка из желтых листиков. Вот такое вот тут прекрасное, яркое, оранжевое, с желтым осеннее дерево. Человечка вроде до этого говорила, что это уксусное, или как его там называется, я уже не помню, если честно. Но вот эти вот деревья, вот еще одно, они очень красивые. Согласитесь, правда ведь? А вот эта вот штука, это тоже хризантема, по-другому мороз. А вот это вот что такое за дерево? А вот это дерево с бело-черным стволом называется береза. Посмотри, оно какое красивое. Но это еще не сильно желтое. На нем есть как желтые, так и зеленые листочки. Круто! И обычно березку сравнивают с красавицей девушкой. Красивая она очень. Мне тоже нравится. Вот это вот что это? Вот ты же, Леша, не думала, что мы с тобой такое увидим. Это на самом деле не собрали урожай калины. Посмотри, как красиво. Красная калина с желтыми листьями. Прям хоть бери да рисуй. Ее кушать можно? Можно, она очень полезная. Там много витамина С, и она помогает, чтобы быстрее поправиться от простуды. Красиво так. Очень красивый. Ты видела, листочки падали? Да, листочки падают, видишь, как ветерок дует, так и падают. А вот этот тут цветок, он, наверное, все желания исполняет. Да, он, наверное, может быть какой-то даже и волшебный, уж очень красивый. Я таких ни разу не видела. Ты хочешь что-то загадать? А что бы ты загадал? Да я не знаю. А если бы я что-то и загадал, я скрою это в тайне. Понятно. Красота-то какая! А медом пахнет. Да, да. Новые листочки, да? Да. Тут, правда, есть и кленовые листочки, потому что дуб еще не вырос, он небольшой. Но посмотри, какое количество цветов на одном дереве. Там и зеленые с желтым, и зеленые, и красные. И такое- Интересно. Видишь, как меняют? Да хоть непонятно, как тут клен оказался на дубе. Он не на дубе, он растет рядом. А потому что растет рядом и листья в стороны раскинуты, непонятно, почему так получается. На самом деле все очень видно и понятно. С муравейником произошло. А уже просто холодает, и видишь, муравьев почти не видно. Еще где-нигде мало-мало бегает их. А так мы этот же самый муравейник уже снимали и показывали деткам. Какой интересный он стал. Вон, видишь, Ну, там уже почти никого нету. да, они почти все уже внутри, в середине, а не тут, сверху. Это значит говорит о том, что скоро будет уже холодно. Хоть не теплый, но муравьев уже мало.
жучки где? А бабочки? А жучки и бабочки тоже уже попрятались. Их нету, просто они уже к зиме все готовятся. Чтобы не замерзнуть, они должны спрятаться кто под кору, кто в почву где-то, кто где, под листья какие-то. А некоторые просто погибают, умирают. Такая жизнь у них короткая. А вот это вот что за штукенция? Это не штукенция, это посмотри, сосну и дерево, которое стоит рядом, обвил хмель. А сейчас осенние вот эти листья стали красные, желтые, оранжевые. Оно смотрится, не знаю, неописуемо красиво, как будто это какой-то или сказочный вход, какую-то сказку. Или я не знаю, или как будто это может быть, я не знаю, какой-то домик сказочной феи. Или я даже не знаю, что можно придумать, глядячи на такую красоту. Очень интересно, очень неожиданная находка. Очень красиво. Это вот что такое? А это тоже дубок, только он уже взрослый, большой. Посмотри, какой красивый. Много-много цветов, даже и багряный, и зеленый, и оранжево-желтый, и желто-зеленые листья. А сейчас мы еще можем посмотреть, какие желуди, они прям на орехи похожи. Смотри, какие листики разные. Да, очень прям художница, волшебница самая настоящая. Сначала я не мог понять, что это такое, и если оно у меня или нет. А потом человечек сказала мне, что это коза, и она жует траву и жует желуди, вот так вот. Это вот просто очень красивые желтые листики. Вот так вот. Можно вот эти вот штучки красные поесть? Леша, ты вообще не понимаю, как туда залез, потому что там колючек много. Ты что, не укололся? Да нет вроде. Ну, я не знаю. Вообще это шиповник. Он, посмотри, он красивый, он полезный, но его лучше заваривать в чаю. Заливать кипятком и пить. Там много витамина С, и он помогает быть крепче здоровьем. Интересно. Ну, наверное, пошли уже домой, что ли? Ну, сейчас пойдем